Ну что ж, зимний Питер посмотрим. Через 100 метров поверните направо. Наконец-то пошел снег. Дворники шумят. Но как есть. Кстати, я заметил в России, вот в Питере конкретно, в Москве, вот Citroёn Berlingo стоит, у меня Renault Kangoo, они похожи. И таких машин, кстати, не так уж и много. Как-то не особо распространенные эти пирожки, так называемые. В основном седаны и кроссоверы. Ну и коммерческие там грузовички разные и так далее. А вообще-то я никогда недооценивал эти каблучки. И реально очень выгодная машина, потому что вот, допустим, если взять побольше минивенчик, да, микроавтобус, типа там Renault Trafic или же этот, как он называется, Volkswagen T4, T5, ну вы поняли, Mercedes Vito, то они, конечно, классные, но они чуть-чуть подороже в обслуживании, чем, допустим, такой каблучок. Потому что каблучок — это что-то типа легковая машина. Ну вот, Fiat Doblo, их как бы много. Не знаю, что так все полюбили эти Фиаты, их понакупали реально много. А французов не очень много. Ну, давай, пошел. Так, надо сейчас разъехаться. За ним уже. Народ на знаки не смотрит, я как бы их должен пропускать всех, и не стоят, тупят. Погода реально, я обожаю такую погоду, для меня это просто класс. И я хотел вам снять именно зиму, такую полноценную, как она вот реально есть. Ох ты, какая Honda, смотри, стоит справа. Класс. Что это за такая, маленький кирпичик такой. РС, праворука, морда квадратная, прикольная, японка. Да, и в России прикольно то, что очень много разных японцев. У нас в Украине японцев нету. С 2006 года к нам запретили возить эти японцы. И все, как бы экзотики теперь у нас на дорогах не увидишь. А вот в России еще много. С Владивостока там гоняют их. Вообще интересный такой контраст. Я мечтаю попасть в Европу на машине и вот сравнить то, что я вижу здесь, в Украине, и вот хочу по Европе покататься, посмотреть, что там, какая вообще вот ситуация на дорогах, какие машины в основном, то есть много ли новых машин или немного. Понятно, что в столице, такой как в Киеве или в Москве, новых машин, ну, реально много, то есть именно, ну, современных, скажем так, последних. Ну, там и денег больше люди зарабатывают, чем в регионах. Ну, какого хрена, блин? Вот что не пустить, а? Стало чудо, слава богу, пускает. Такое движение, конечно, не очень удобное. Что надо именно вклиниваться, грубо говоря. С одной стороны, прикольно вот так вот в снег ездить, но с другой стороны, есть свои напряги, потому что дворники замороженные напрягают, шумят, машин много, снег на всех стеклах. Я, правда, всегда чищу снег перед выездом обязательно. Вот очень много машин, снег вообще на стеклах просто не чистят. Машины засранные в снегу. Это, конечно, удивляет ситуация. И пробки. Вот в Питере реально как в Одессе. Вот то же самое. В Одессе сейчас такие же пробки. Правда, в Питере есть много улиц гораздо шире, чем в Одессе. Но при всем этом
Пробки, грубо говоря, такие же. А еще в Питере прикол относительно Одессы. Паркуются просто жесть. Вообще тупо едет. Стал прямо на дороге, ряд целый занял. И все ему нипочем. В Москве такой фигни Через нету. 600 метров поверните направо. В Москве там сразу эвакуируют машину. А в Одессе, ну, по крайней мере, не доходит до такого маразма, чтобы там во втором или в третьем ряду просто поставить машину. Там такого нету. Ну, у нас такого нет в Одессе. А в Питере здесь вот я все пытаюсь заснять именно на видео вам прикол с парковкой, как люди иногда могут стать. Ну, наверное, просто это связано с тем, что люди там живут, а все запарковано, вся улица там запаркована, и, видимо, стать надо, а тупо негде, и приходится, наверное, во второй, в третий ряд вставать. Но это удивляет. И снежок идет, прикольно. Завтра у меня дальняя дорога предстоит, если будет продолжаться такой снег, думаю, дорога будет веселая. Хотел поехать по бесплатной дороге, но если будет такой снег идти, лучше ехать по платной, потому что ну, ее чистят, убирают, и теоретически более безопаснее ехать по платной дороге. Потому что по бесплатной можно нарваться на приключения, плюс там много населенных пунктов. Посмотрим. Дороги посыпанные все, ничего не замерзает. Правда, мокрая каша, машина грязная у меня, вот как этот бусик, вот такая же черная. Единственное, у меня окна все чистые, я люблю, когда чистые окна. Ну вот, дизельный Renault Kangoo из Одессы в Санкт-Петербург приехал, катаюсь, в целом нормально. Расход топлива по городу микроскопический. Дизель здесь недорогой. В целом удобно. Но единственное утомляет, светофоры очень долгие. Тоже, кстати, вот встали, вот стоим, второй светофор. Проехали квартал. Стоим полчаса. И это даже не совсем пробка, а просто так светофоры работают. Но все равно красиво, что периодически появляются вот такие мосты. Поверните направо. Каналы разные. Более позитивно ездить как бы среди каналов, мостов, в снег зимой. Через 300 метров на светофоре поверните налево. В общем, такая легкая прогулка по Питеру для вас. Поверните налево. А вообще приехал я в Питер по делу. И в следующем году я вам расскажу, по какому делу я сюда приехал. Я думаю, вам будет очень интересно это узнать. Ну и не только в Питер, вообще в Москву тоже.
Может быть, на этой неделе попаду в клуб нумизматический в Москве, может, успею. Будет круто, потому что в Питере закрыто. В общем, в следующих видео покажу еще немножко Питера. Так, немножко покататься по городу, может, вам было интересно. Подписывайтесь на канал. Всем удачи. Пока.